Преображаясь в сияниях любви, божественное дитя все ярче раскрывает суть свою, суть истинного «Я», что есть великая любовь, которая излучает исток всех и всего, великое божественное солнце сердца триединого Бога. Настраиваясь с ним и всеми солнцами света и черными солнцами, мы укрепляем в том великое единство бытия. И сонастраиваемся с триадой Оренео Дома, обновляя сонастроенности со всеми их инструментами духа, это скипетр, держава, крест ключ вознесения развития, мы сонастраиваемся со всеми инструментами и покровами Божественной Матери, с единым крестом Христа, истинным нательным крестом и всеми другими инструментами, обеспечивающими смыкание полей и уровней сна. Мы укрепляем связи с великим центральным солнцем, принимая потоки его Аронео света и ощущая ярче в том дыхание Иара тьмы. Мы сонастраиваемся с обновленными формами сакральной радиометрии духа, которая проявляется лучами света, как проявление творящей божественной мысли. Мы сонастраиваемся со всеми обновленными паттернами, энергиями, кодами Аронео-Дома и их проявлениями от кванта до тверди через триединство полярностей плотной материи. Укрепляя связи духа, души и тела, настраиваемся с возносящимися на уровень 3.0 царствами природы и хранителями, настраиваемся и со структурами единого восхождения всех душ, со всеми огненными мостами, путями, магистралями восхода, настраиваемся и с марципановой долиной, со всеми хранителями и проводниками душ, которые позволяют им совершать единый восход и очищаться в этом восхождении, преображаться. Мы настраиваемся с маргинальным телом Христа, укрепляя через новую духовную арокристаллизацию структуру смыкания и взаимодействия между полями и вибрационными слоями Ра и Аронео снов, потом еще более сглаживая все переходы. Мы сонастраиваемся со структурами аэротанграмма, аэрокуба Метатрона, всеми паттернами сакральной геометрии и продолжаем провести их преобразование под Аронео во всех соблюдении всех балансов, проявлении новых структур и мягком растворении былого. И как и поддерживаем в том все промежуточные переходные структуры. Глубже осознавая суть истинного «Я», мы сливаемся с ядром единого божественного солнца сердца, еще глубже, тем смыкая а, нуль великого центрального солнца альфа и нуль ядра тверди омега. И в том, соответственно, и все солнца мира снов через структуру единого солнечного тела. Мы настраиваемся в том и с железным ядром тверди, аромагнитаром, пульсаром, квазарами, проявляем и все преобразования, обновления полей, структур, программ, поддерживающих жизнь, через все космические уровни кольца, выводя единые движения на новый РНЛ-виток восхода. Мы настраиваемся с алмазным колоссом, двух опорой проявления, Рацатаделью, кристаллическим остовом в единении всех уровней кристаллов духа, от алмаза до хрусталя, и настраиваемся также в том сетями всех цветовых космических храмов, сетями арктурианского коридора, укрепляем структуры единого тела Христа и структуры управления через него. В развороте ароматистого восхода, прозревая все глубже и полнее, мы настраиваемся солнечной аэроспиралью в единой сфере бытия, глубже проявляя выворот единого мегатора. Мы настраиваемся и с расширенными и преображенными построениями святого Аронео Духа, архангелов, архей, всеми пламенами, частотами, качествами, аспектами Аронео Духа, продолжая поэтапно заменять аратоки, аспекты дыхания на Аронео. Обновленные духовной Аронео-кристаллизацией мы продолжаем также преображать все структуры чакр и нот, настраиваясь с единым Ростовом и утверждая в нем новые частоты, вибрации Аронео светозвука, обновленные новыми аспектами Духа Святого. И в том также настраиваемся с инструментами, которые
связанный со столом и управляет ему токами. То мы настраиваемся с Аракадуцеем и Араангхом. В раскрытии сознания нового Бог-человек-ангел мы настраиваемся глубже со всеми его аспектами, и именно укрепляем связи с великими богами-творцами, основателями, титанами духа, хранителями основ, богами Аранео Олимпа, все обновленные и расширенные Аранео Хрисметой, богами и великого света, с богиней вечности, Тао-богами, богиней пространства и времени. Настраиваемся со всеми образами божественных Отца и Мать, укрепляя с ними связи в сотворении трех снов. Мы укрепляем и сотворческие связи сердца Дитя Христа с едиными рассетями святым, Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, с единым космическим братством любви. Крепя смыкание всех вибрационных слоев, слияние триадов душа и тела в единстве всех душ, силы служб любви, продолжаем мы проявлять единый восход, пробуждение и продолжаем сияние восходящего Аранео Солнца, что отражается на мириадах граней кристаллического пути Аравосхода. Мы ведем этот путь, крепя монолитное единство всех душ, всех сил и служб любви, всех и все искренне благодаря и любя. И в том славе великую любовь великого Бога, который есть все и все. Великое движение Святого Духа Бога вечно и бесконечно и непрерывно разворачивает полотна бытия в переплетении творческих троичных аспектов Бога, Матери, Отца и Дитя. И ныне, когда Дитя преображается, раскрывая шире очи и сливаясь с Отцом и Матерью, преображается его восприятие мира. А с этим преображается и само полотно реальности. Пробуждаясь до тел и светом Христа сознания смыкая все уголки мира от альфа до омега, и объединяя этим светом все ядра, от малых до больших, дитя настраивается с единой солнечной спиралью, как глобальной программой разворота структур и форм жизни в проекционных связях единого Солнца. Укрепляя связи с квантовым истоком через структуру Ростова, раны алмазного колосса, дитя, продолжая раскрывать потенциалы силы сакрального сотворца универсума и силы сознания Быча, принимает настройки для обновленной солнечной ара-спирали, в которых отражены все программы развития и поддержания жизни для всех форм и структур. Спираль – это форма, отражающая движение духа изначальное, душ и тел в мире снов. И потому спираль связана со всеми структурами и формами и хранит в себе параметры сакральных пропорций, на основе которых и выстроены все формы сакральной геометрии духа, пространства и времени. Осознавая это и принимая настройки аэроспирали из великого центрального Солнца, чьи пропорции и параметры настроены на поддержание новых трио снов и трио сознания Христа, мы сведем обновление всех космических колец, проявляя божественные программы разума для движения всех тел и фокусов сознания больших и малых. Настраивая рояра спирали, мы продолжаем переключаться на новые программы и потоки и линии пространства-времени, и в том раскрываем новые возможности сотворений и реализации божественной Арнео мечты. И тема сегодняшней медитации обозначена как солнечная ара-спираль. И продолжая нашу работу, мы принимаем послание хранителей солнечной спирали. Узри весь мир божественным фракталом Бога чада, в котором все едино от самих начал и до глубин основ. Хоть кажется сферичным мир
и что движение по кругу, но истинно движение спирально, как и само событие. Ты вернешься в точку из начала в движении по кольцу, но истинно взрослея, дитя растет и мужает сердцем, и не вернется уж в утробу, завершая цикл эволюции, а станет вершителем судьбы и взрослым сотворцом. В движении по спирали ширится каждый новый виток, где шаг меж ними божественные циклы сновидений. Узри, дитя, путь божественного духа от начала самого, что развернулся солнце спиралью в узорах времени. Вспомни также иную истину, божественное родитя, что есть лишь солнце Бога и свет его сияния во тьме. Солнце — безбрежная точка нуль, оно также и сфера, а потому солнце и бесконечно далеко, и притом везде. Узри грозди всех миров на изгибах спирали солнца, покоятся, словно шары, на божественной еле ветвях. В спирали нет разрывов, нет зазора между кольцами, а потому непрерывно начало и конец с собой соединяет. Ощути поточность токов духа, что пронзает всех и все, наполняясь ими, дыши любовью истока по спирали, смыкая полнее все миры сна, им обновление несешь, утверждая во всех космосах новые арочастоты и тоны. Мы благодарим хранителей солнечной спирали духа, глубже раскрывая суть и значение этой сакральной формы, и осознаем, что каждая точка фокуса сознания есть проекция единого божественного солнца сердца, из которой все берет свое начало. Но начало и текущий миг, текущее состояние неразрывно связаны. И в том, раскрывая спиральный путь спуска, уплотнения духа, мы находим также через него и путь восхождения, ибо в глубинах каждого ядра планеты, Солнца и ядра сердца души есть путь возвращения в тот исток, от которого эта частичка когда-то отделилась, из которого она когда-то родилась. И ныне, сведя единый восход и укрепляя связь глубже меж началом и концом, меж альфа и омега, мы продолжаем укреплять структуры проводок и нести обновление всем структурам и мирам через эти обновленные, усиленные связи. И далее, продолжая нашу медитацию, принимаем послание хранителей космосов. Приветствие, сакральное дитя в преображении едином. Когда горит огонь в груди, и разум твой наполнен светом, ты зришь все глубже и полнее связи в мире многомерном. Ведь малое и большое все едино, ибо все пребывает в сакральном ноль. Осознавая это единство, ты ширишь свет мира столицы, кривя узоры нити временные, что сшивают все слои. В слиянии с колоссом духа стираешь всех миров границы, а значит нет предела в том для сотворения ары мечты. Вдохни всех космосов миры безбрежным сердцем ара и ощути пульсации каждого ядра солнц, планет, частиц. В них, видя проекции единого центрального солнца ядра, дыша вне времени пространства, всем обновление неси. Узри, колосс, есть великий ключ, объединяющий все бытие. Христос, родившийся до тел, его аспект и доступ к тверди, прозрение любовью, сияя из глубин до самой вершины. Преображаешься ты сам, дитя, преображая тем и все миры. Сонастройся с программой золотой аэроспирали жизни,
Все разворачивается из нуля ядра великого ара Солнца. В себе хранит обновленные настройки для трио парадигмы, что утверждаются ныне на всех космических колец слоях. Золотая солнечная спираль программы эволюции духа. Вдохни ее из сердечной глубины на выдохе, раскрывая. Все космосы перемещаются на новую ступень восхода, воплощая этапы божественного плана триединого Творца. Благодарим за послание и глубже сонастраиваясь с великим центральным солнцем истока через структуры солнечной спирали, мы продолжаем опускать, проявлять все новые настройки, потоки в пространствах космосов и их структурах, и неся им обновление всей жизни, обновление паттернов, программ и всего сущего до самых глубин. И продолжая наши работы, принимаем послание созвездия сотворцов «Звездный патруль». Все силы триединства, боги-творцы и основатели из кванта ведут поток от истока. Дух Святой стоит армадой, все космоса, кварты соединились в нуль божественного сердца лучами. Спираль восхода, вознесения всех всего расширена притоком аль-частиц. Возничий Духа здесь среди вас вторит Отца Великого Слову. Он готов свести всех и все в проход, что строили сердцами, любя и славя Бога мир, поя Аллилуйя. Свято веря и пламенно горя, синота полна раскрыта, и воздвижение дитя до тверди сведем. А с тем и материи, ведь все едино целостно в Боге. В неоара мегатория, а работы каждой уничастицы значение имеют. Выход из тела тел готов, и все примерки аротел завершены. А потому риторика перехода обоснована фактами готовности, реализации. Звездный патруль представлен силами триединства сотворцов в процессе работ. Дитя Христос, ты станешь более вовлечен во всех сил процессы и настройки. Потому выстраиваем связи орта чисто, свято, сияя божественными сердцами, независимо от слоя в Торе. Святая Твоя чистота позволила всем всему обрести столпов духа сияние, укрепить их в основании монолита единства, кристалл своей души с настрой, с единым кристаллом духа. Вход в Неоара Сакраментал тебе доступен и с космосом великим связи на «вы». Готовность ноль на пороге полного восхода материи стоим. Тер-трио приняла пакетом программы от Альтера сознание Альма-Матер. Прими настройки все в сердце свое, дитя Христос, просвещая материи пласты. С ней сведешь восход вознесение тела. Благодарим за сонастроечное послание созвездия сотворцов, продолжая глубже раскрывать все процессы преобразований космосов, обновления программ, структур, построений, обновления звездных карт, маршрутов, сеток, связей многомерных и многослойных, и обновление полотен пространства времени, их свойств, качеств, в обновленных токах Аранео света и тьмы, и запускаем в том глубже новые вихри времени. И продолжая работу, и продолжая раскрываться сакральным сотворцом и раскрывать эти сотворческие силы, мы принимаем далее послание воспринимаемой тьмы.
Приветствие сакральному дитя в раскрытии сердца силы. Рожден в единстве неразрывном, божественный ты тьмы и света. А значит, они всегда есть твои аспекты, все хранишь внутри. Ведь мир снов не родился бы без слияния па и ма аспектов. Во сне все, что воспринималось тело, все видел ты из «я» точки. И как единый дитя Бога поделен на мириады частиц души, так и восприятие дитя дробилось и видел все фрагментами, не ощущая полноцелостной картины мира грез великих. Из тел ты видел только свет, а тьма незримой оставалась, и потому так часто вызывала страх у беспокойного телес ума. Но тьма всегда была с тобой, была изнанкой реалий сна, словно стояла за спиной у тебя, что созерцал мир линейно. Но ныне, когда расширяется восприятие из тел на сферу, сферичным взором способен заглянуть за занавес рас снов, узрев лик тьмы, в нем разглядеть божественной матери черты, стерев все страхи до разделений и раскрываясь со Творцом. В сне трио, когда дитя осознанного соединяется с Па и Ма, увидеть и осознать природу тьмы становится возможным. В этом тебе помогут плазменные RNA-токи из кванта, ибо в кванте нет разделений, и все энергии любви едины. Настройся на RNA-плазменные токи в дыханиях тьмы. В них сможешь сотворять не только светом, но и чернотой. Ток ароплазмы, что привел до дна пробуждением своим, стоит мостом меж полюсами, меж явью и навью мира снов. Благодарим за послание и, выходя за грани, рамки восприятия телесного, раскрытия сознания, сердца, до тела, мы продолжаем расширять восприятие и все более осознанно взаимодействовать не только с энергиями света, но и с дыханиями тьмы в их непрерывном сотворческом переплетении и раскрывать и далее силы и потенциалы сакрального дитя Христа Сотворца. И далее принимаем послание искусства созидания Неоара. Божественная рыба двух морей приветствует дитя святое. Из ара в ра ныряет и вновь в ара плывет, создавая волны. Так постепенно перемежает токи, сшивая полотнище снов. Для биоплоти строй коридоры, энергию био переносим. Уже все коды отпечатаны, важно сонастраивать текущие. Потому рыба постоянно перемещается, тем обновляя ключ. Гирлянды снов изменят светозвуковой диапазон, перетекая. Каскадно заменяются параметры. Нужна частота восприятия. Тем более сознание дитя открыто новому, и больше его сила. Сила созидания растет, обогащаясь в дарованиях любви. Ты обретаешь тишину, что всех окутывает, тут же обнимая, и движения становятся сосредоточенными и более плавными. То не описать словами, но все более Христов входит сердцем, излучая с собою и в себе арапунцевую рассветную энергию, и, завершая сюжеты игры, поднимаются над нею благодаря, соединяя все точки Вселенной в единую сеть Ара-Нео-Я. От края до края всюду в мирах поет Мать святая с дитя. Мелодии вращаются механизмы жизни смерть содержа, и в том танце энергии вечная и сакральная гармония начал. Так, наблюдая смену эпох, ты вновь научаешься созидать. Искусство созидания во многом только предстоит освоить вам.
Впереди долгий подъем к вершинам духа, взросление дитя. Но важный шаг уже сделан. В самой тверди воспылала любовь. То значит, точка невозврата для всех душ Бога уже пройдена. И мы благодарим за это послание и принимаем новые настройки, фокусировки на раскрытие, на раскрытие мастерства, созидания духа, и вот укрепляемся в чистоте, мудрости и силе сердца в том, крепя все аспекты духа, души и тела, и продолжая пробуждаться в смыкании миров, настраиваясь с новыми частотами, раскрывая глубже божественную память и знания размерно и духовному взрослению, мы продолжаем совести исполнение своей предписанной божественной судьбы, стать сакральным сотворцом и проявить единое обновление перерождения мира снов. И на этом, завершая сегодняшнюю медитацию, мы искренне благодарим всех, кто продолжает дарить, продолжает нести свои потоки, укрепляя структуру единого канала, Астова. Благодарим все души, благодарим всех хранителей, все высшие аспекты, все единое космическое братство. И благодарим всех богов, силы построения Святого Духа. Благодарим Нику, которая всегда с нами в структурах единого канала. И искренне и все более глубоко чувствуя это единство и любовь, осознавая всех и все проявлениями единого Творца, мы всех и все благодарим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные!